А вы знали, что есть денежный кашель? Да, вы не слышали. То есть в момент, когда ты о чем-то рассказываешь, ну тут тебе нужно продавать, да, или говорить, сколько это стоит, большинство людей делают так. Если в вашей системе координат это ну the best, как-то дорого, или вы продаете большому количеству людей, то площадь 4-го этажа недостаточно. И психика пытается через кашель ее расширить. Возьми, ляг на спинку, подыши в ротик, потом перевернись, стань на четвереньки, плечи чуть-чуть ниже, попу чуть-чуть выше и просто покашляй. И ты сможешь таким образом усилить вибрацию 4-го уровня, безусловно, любви и реализовать свое желание.